Kadın! Ben yolumu açmak için kimsenin canını yakmam. Farkınız bu. Siz dua edin. Sizin evlatlarınız çok iyi evlatlar Sadakat. Onlar sizin yaptığınız hiçbir şey hak etmediler. Ben Zerrin'i kaybediyorum. Ben annelerinin yüklerini evlatlarının sırtına yüklemem. Tek bir şartla. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Станет ли Кая причиной стрельбы в Зерен? Похитила ли Ипек и ее семья Зерен, чтобы устранить ее? Отзовет ли Алия свою жалобу, чтобы освободить Садака из-под стражи? Погибнет ли Зерен в этой ловушке? Как этот инцидент повлияет на отношения Ипек и Каи? Сможет ли Баран выйти из вегетативного состояния? Какое условие предложит Алия, чтобы простить Садаката? Пожалеет ли Садак о своих поступках? После 34 серий Узрксихир история становится гораздо более мрачной и глубокой, как в эмоциональном, так и в драматическом плане. Теперь каждое решение персонажа будет иметь необратимые последствия. Стремление Алии к справедливости, внутренний конфликт Джихана, исчезновение Зерен и раскаяние Каи радикально изменят ход сериала. В этой серии каждый будет нести свою судьбу навстречу друг другу, одни будут искать прощения, другие мести, а третьи просто правды. После похищения Зерен равновесие Каи полностью нарушится. Кая, с самого начала подозревавшая Демира в его прошлых связях, теперь окажется главным подозреваемым в исчезновении Зерен. По мере того, как все взгляды будут обращены на нее, ее чувство вины будет расти. Чем больше она будет пытаться достучаться до Зерен, тем больше она будет винить себя в случившемся. Это заставит Кая, пытаясь защитить Зерен, невольно обострить ситуацию. Когда правда откроется, Кая совершит ошибку, которая косвенно приведет к стрельбе в Зерен. Ложное заявление, данное ею в ночь похищения Зерен, отвлечет внимание спасательной команды, и эта ошибка поставит Зерен под угрозу жизни. Исчезновение Зерен бросит тень не только на Каю, но и на Ипек и ее семью. Семья Ипек, предположительно причастная к похищению Зерен, будет замешана в этом деле из-за тайного спора о наследстве с Фидан Ханем. Хотя Ипек и ненавидит Зерен, она не собирается ее убивать. Однако ее семья сочтет нужным устранить Зерен, чтобы вернуть себе власть, утраченную много лет назад. Поэтому, хотя Ипек и не руководила планом, ее семья тайно поддержит его. Когда правда откроется, Ипек будет испытывать глубокое раскаяние, не в силах смотреть Кае в глаза. Таким образом, хрупкие отношения Ипек и Каи окончательно разрушатся, уступив место глубокому молчанию. Кая готова пожертвовать всем ради спасения Зерен, а молчание Ипек в этой войне станет предательством. Тем временем, во время часов, проведенных в заключении, Садакат Ханем начнет бороться как со своим прошлым, так и со своей совестью. Сначала она испытывает гнев по отношению к Алье, но постепенно этот гнев сменится стыдом и сожалением. Что я сделала, что жена моего сына довела меня до такого? Подумает она, но затем начнет понимать, что истинный ответ кроется в ней. Сильная, непоколебимая сила Садакат даст трещину, впервые она испытает страх и беспомощность. Однако гордость не позволит ей сразу смягчиться. Вопрос о том, отзовет ли Алия свою жалобу, станет одним из самых критических моментов сериала. С одной стороны, Алия не хочет расстраивать Денис, но с другой она верит в справедливость. Поэтому она выдвигает условия. Она рассмотрит возможность отозвать свою жалобу при условии, что Садакат публично извинится не только перед ней, но и перед всеми, раскроет правду о смерти Мини и прекратит все свои игры в особняке. Это откроет путь к примирению, основанному не на мести, а на справедливости. Если Садакат согласится, это будет ее первое искреннее раскаяние, если нет, она потеряет и свободу, и семью. У Барана расцветет новая надежда. Речь Денис перед отцом тоже даст Садакат надежду. Когда Баран пошевелит пальцами, все будут в восторге, но Али скажет, что это неконтролируемый рефлекс. Однако Садакат Ханем верит, что голос ее внука исцеляет Барана, и попытается разговорить его.
Хотя Алия отказывается, Денис тайком идет к отцу и говорит: «Просыпайся, папа, мы ждем тебя». Эта сцена вызовет небольшой толчок в сознании Барана. Легкое подергивание век станет первым признаком того, что Баран медленно возвращается к жизни. Однако это возвращение станет испытанием для всех. Если Баран встанет на ноги, Алие предстоит пережить сложный период, как в эмоциональном, так и в юридическом плане. В ходе этого процесса между Алией и Джиханом также возникнет значительная дистанция. Джихан будет разрываться между желанием защитить мать и сохранить верность Алие. Резкое отношение Алии к Садакат Ханем вызовет у Джихана одновременно восхищение и гнев. С одной стороны, он подумает: мне нравится, что она сильная, а с другой разгневается: но эта сила губит мою мать. Этот конфликт создаст невидимую стену в их браке. Даже невинные усилия Денис не смогут ее разрушить. Потому что на этот раз это будет не просто недоразумение, это будет война между двумя совершенно разными мирами. Сцена похищения Зериан станет самым мрачным событием сериала. Зериан окажется в запертом складе, где она столкнется с человеком, связанным с ее прошлым. Ее похитителем окажется человек, которого Демир обманул много лет назад. Единственной целью этого человека будет наказать Демира, а не Зериан. Однако уникальная стойкость Зериан не облегчит это пленение. Она будет бороться и за свою жизнь, и за жизнь своих близких. Ища надежду во тьме, она, возможно, даже сбежит с помощью любящего ее мужчины. Но это освобождение будет нелегким, ведь даже если Зериан освободят, она уже никогда не будет прежней после перенесенной травмы. Сожаление Садакат Ханем и сопротивление Алии столкнутся в этой серии, открывая дверь новому порядку. Впервые Садакат Ханем будет раздавлена своей гордостью и испытает внутренний крах. Алия, однако, убита горем, видя ее в таком состоянии, но она не передумает. Потому что Алия больше не будет просто невестой, она станет сильной женщиной, которая защитит свою семью и будет отстаивать свои права. Слезы Каи, борьба Зериан за выживание, борьба Алии за справедливость и падение Садакат Ханем. В этой серии Узксихир вступит в период, когда каждый из героев столкнется со своим прошлым. Незаживающие раны в сердце каждого персонажа вновь откроются, но на этот раз никто из них не сможет поступить как прежде. Кая потеряет Зериан, пытаясь защитить ее, Алия восстановится, пытаясь простить Садакат Ханем, Джихану предстоит столкнуться со страхом потерять любимую женщину, одновременно пытаясь защитить свою мать. И посреди этой бури Баран откроет глаза, судьба каждого изменится в одно мгновение. На этом мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления о новых видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.